нельзя терпеть это святотатство. Тут слишком много крови для одной кошки. Я не могу понять, что тут случилось. Надо разузнать побольше. Римский солдат мертв. Всего одна рана. Он умер быстро. Кровавые следы. Они ведут на север. Нек. Кошку убил римский солдат. Похоже, из-за этого он и погиб. След ведет на север. Пойду по нему. Эти египтяне уже ищут виновных. Надо найти убийцу. След кончается тут. А преступник где-то рядом. Твоя кошка ранена. Она не моя. Владычица всех кошек Баст. Я всего лишь ее слуга. И я защищу кошек от римлян. Ты убил римлянина за то, что он убивал кошек. А теперь здесь может начаться бунт. Меня направила ярость Баст. Я ее слуга. Я знаю того, кто оценит твое рвение. Тебе лучше служить Баст в ее храме в Бубастисе. Я посвятил Баст всю свою жизнь. Служить в ее храме почту за честь. Веди меня, брат. Лучше говорить тише. Лишнее внимание нам ни к чему. Я знаю путь. Давай скорее. Я хочу побыстрее попасть в храм богини. Дорогу! Отступиться! Что ты делаешь? Эй, ты! Стой! Разойдись! Римские вояки испугались даже наших маленьких котят. Ты хоть когда-нибудь молчишь? Только взгляните на них. Они еще мнят себя воинами. Хватит. Мы почти у цели. Нарываешься на неприятности? Тебе что, жить надоело? Так, о чем ты говорил? Угалос, Эвге! Римские отродья.
А если я стану бить ваших богов? Αρίστο σε βιβοβόρουν. Πού θα το είγω σου χείρον. Μη με αναλύσκην των χρόνων μου έρισιν. Иди в храм Баст, Халид. Только, умоляю, не говори обо мне жрице. Ты прав, Меджай. Но представь, какой триумф ждет воина Халида, если он вернется в Александрию. Боги хотят, чтобы ты избрал этот путь. Для меня священна воля богов. В добрый путь, Меджай. Пусть Баст защитит тебя.